Наша следующая конкурсная песня впервые прозвучала в 44-м году. Да, и сразу же стала восприниматься как песня о тех, кто освобождал Молдавию от фашистов. Легендарная «Смуглянка», она была частью сюиты, написанной в 40-м году композитором Анатолием Новиковым и поэтом Яковом Шведовым, и посвящена была партизанскому командиру Котовскому. И воспевалась там девушка-партизанка времен Гражданской войны. Мы ее помним по фильмам «В бой идут одни старики» и эпопеи «Солдаты свободы». А текст песни входит в тридцатку самых популярных стихотворных строк в России. Именно этот текст и эту музыку выбрала наша конкурсантка из Вены. Итак, певица, артистка балета Элина Эдер, Австрия. И народный артист интернета Ярослав Сумишевский. Вновь на сцене. Летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: встанем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый бесцветной, я влюбленный и смущенный. Да раскудрявый зной. Дохни, юнге, мой лавинь, зах, ты ровыч не дацу. Партизанен, браухен, хейцо, комбули, баухницу. Ой, тюбаген, партизанен, косвени, зарви, домой. Хофт, ich warte, знаю, geh gleich dorthin in den Wald. Молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. Ты больше не молдавин, как ты их он сон снахе. Ох, и что в себе, но иным трупом ведь гибе. Ах, и то. И Ярослав Сумишевский. Спасибо большое. Элин, мы знаем, что у вас русские корни, у вас мама русская, папа австриец. Что связывает вашу интернациональную семью со Второй мировой войной?
Мой русский прадедушка, он воевал, но долго мы не знали, где он был. Только после войны мы узнали от пионеров, что он был похоронен под Киевом. А мой австрийский прадед, он тоже воевал, но он попал в плен в Сталинграде. Поэтому у нас в семье очень важно сохранять память. Это незабываемо. И ваш папа, насколько я знаю, написал песню целую, посвященную памяти. Не мой папа, мой дедушка, мой русский дедушка пишет песни, и он тоже такой же музыкальный, наверное, в него. Понятно. Я